Органианские черепа. Замечательно. Знаете, я только сейчас осознал, что, в общем-то... Возможно, это не лучшее место, куда мне следовало сунуть свой нос. Черт, не буду я ее убивать. Не нравится мне все это. Стой. Она куда-то еще собирается? Ну, нет, похоже, она уже все. Милостью троих. Пусть каждый грех будет искуплен. Это все, что она говорит. Да, она явно немного не в себе. Да, не нравится мне это все. Пожалуй, все-таки постараюсь я передать ее бывшей жертве, этому вельможе, да, из Акаморы, как все на самом деле обстоит. Да и главе гильдии своей. Они же оба данмеры, если они настоящие данмеры, действительно, то они поймут. Если им что-то не понравится, что ж, может быть, мне просто не стоит с ними иметь дело. И вообще, в конце концов, это же гильдия бойцов, а не Морок, Тонк или Темное Братство, в конце концов. Я сам себя чувствую ассасином. Ах, кто знает. Она что-то говорила про кинжал, ну, то есть ее руку с кинжалом, которую будто какая-то божественная рука направила мимо ее жертвы. Может быть, и мою стрелу тоже таким образом направили мимо нее. Все-таки это же священные земли. Ладно, надо сориентироваться, что дальше. Давайте, наверное, пробежимся по задачам, по моим. Мне пока не приходит на ум ничего умнее, кроме как вернуться просто в Акамору. Надо еще подумать, если возвращаться, как именно. Возможно... я вспомнил. Мне же тут выдали еще задачку до Сейтура сбегать. Я хотел пешком. Возможно, имеет смысл... Нет, до Сейлина тоже неинтересно как-то. Через транспорт добираться. Может быть, прямо отсюда и двинуть. Так, ладно, давай. Все равно, раз уж я это открыл. Вот, кстати, квест называется, что ни один грех не остается неискупленным. Точнее, безнаказанным. Вот с этим надо еще попытаться что-то сделать. Вернуться в тот коррумпированный форт. На самом деле я планирую это сделать по пути на север. Я все еще планирую дойти до земель Телванни. Кто знает, может, я здесь задержусь на какое-то время. Пока что в Некроме меня какие-то квесты не держат. Ну, я не планирую там прямо надолго залипать. Я думаю, что в Некром я еще успею вернуться по тем или иным делам. Халаан. Я до сих пор не знаю, как в него попасть снова. Но вроде как можно. Читал я дневники разработчиков там Red Rebuild. Они упоминают о нескольких входах в Халаан. Я нашел только один. Так что я думаю, что как-нибудь... Возможно, просто в долгий ящик это отложу. Да, вот этот квест. Еще одна причина идти на север, дать письмо. Как-нибудь вернуться в Старый Бенгард, попробовать еще поубеждать. Всяких там пекарей, платить в гильдию пекарей. Вот этот квест, судя по всему, да, из как раз который мне выдали. Сходить в Сейтур, отдать кольцо и меч. Посвящение в храм тоже нужно идти на север. В общем, да, все пути ведут на север. По большей части. Кстати, что там про 2 лампы? Просто общаться с рабами освобожденными, да?
Ну что ж. Просто двину отсюда тогда. Как пришел, так и уйду. Тем же путем. Хотя, вы знаете... Нет, я все-таки пока вернусь. Да, и мне надо облачиться обратно. Во все мое. Так, стрелы паралича, да, у нас тут. Возьмем что-нибудь поскромней. Ну, да, все-таки надо тут немного еще задержаться, хотя бы продать. Ну, какой я молодец. Как удачно починил все. Продать лишние вещи. И мне очень интересно возвращаться тем же путем, в конце концов. Я думаю попробовать через ворота грешников выбраться из города. Символично, не правда ли? И поисследовать этот полуостров немного. Но, конечно, не акцентируя на этом внимание. В приоритет поставить все-таки путь до Сейтура. Но еще мне очень интересно, что здесь происходит. О чем там этот парень вещает? Что, не ожидал увидеть здесь представителей дома Тилвани? Опять придержи свое удивление. Я, в отличие от некоторых, знаю, когда нужно отдать дань уважения нашим предкам и богам. Да ладно. А нас не заботят никакие политические интриги и не заботят, что думают другие. Мы просто хотим, чтобы нас оставили в покое. И наши маги-лорды, их наемники убедятся в том, чтобы нас никто не тревожил. Какая-то интересная представительница Тилвани, как ты сразу недружелюбно настроена. Синера Торетти, маг и член Великого дома Тилвани. Может, расскажешь что-нибудь еще? Маг, понятно. Ну, это все то же самое, да? Да, я же... Помнится, слышал о том, что кто-то пропал тут. В Нижнем районе, кажется. А вы знаете, может быть, я тут задержусь еще какое-то время, действительно. Потом в Сейтур двину. Ищешь главных хромовиков Архиматрона Некрома. Так. Высокие офисы напротив храма предков. Ординаторы. Так. Расположены внутри. Это, в принципе, все мы знаем уже. Библиотекарь, кстати, тут есть. Восточное крыло зала созерцания. Так, это командующий ординаторами. Вот, Иверу Ромарис, это библиотекарь. Ильди Невенен присматривает за залом записи. Ну, это здорово, конечно, все, но я пока туда не собираюсь. Это храмовый двор, сердце города над Некромом.
Здесь стоит храм предков и храмовый комплекс. Пилигримам следует направиться либо сразу в храм, либо пройти через восточные ворота в верхний район. Там, где расположены меньшие святыни. И также можно найти услуги. Так, плакальщики могут проследовать на север в храмовые службы. Погребальные службы. Со всеми их мортуариями и пепельными службами. Окей, спасибо. Что читаем? Двери призраков. Двери духа. А, ты вот меня сразу любишь. Угу. Это земли храма, Пилигрим. Могу я помочь тебе узнать что-то о Некроме или рассказать тебе о святых? В принципе, я знаю все уже. Я путеводитель прочитал. Спасибо. Ну, раз уж ты предлагаешь, конечно же. Великие святые, да? Альмалексия, Сотосил, Фивек, Неревар. 4 великих святых. Угу. Вот так вот они себя преподносят. А эти все ребята меньшие святые. Так, я бы хотел, чтобы мне... А, вот. Никто не видел Дима Фарелота уже несколько дней. Его двери в юго-восточной части нижнего квартала плотно закрыты. Юго-восток, да? Его сосед Релам Релас, возможно, что-то знает. Ну, да, спасибо. Вот я туда и схожу, наверное, сейчас пока не забыл. Так, туда, если пройдем, попадем к Силстрайдеру, я помню. Сейчас я иду на север. И, значит, юго-восток у нас здесь. Ну, вот Релам Релас. Это его сосед, да? А, вот тут, кстати, кузница вот этих костоходов. Это интересно. А, вон, кстати, одного как раз подготавливают. Благословление. Для костохода. А зачем вам жучий мускус? В этом деле очень интересно. Вообще, да, очень интересно. Почему бы нельзя просто нормального сделать скелета? Ну, конечно, костоходы и ходячие трупы, они выносливее, но... Цветы еще в них суют. Так, этот свиток содержит длинный список благословений и печатей, чтобы санкционировать конкретного костехода как святую сущность под триединым храмом. Вместо, ну, в общем, то, что это, да, святая сущность, а не какая-то нечестивая, некромантическая штука. И его хорошенько парфюмировали жучиным мускусом и водичкой с тимсой. А зачем вам вот это все тут? Изумруды, драгоценности. Окей, видимо, из этого всего делают костеходов. Будем знать.
да, я, знаете, конечно, знал, что нежить местная в Моровинде, особенно в гробницах их предков, это что-то с чем-то нестандартное, да? Ну, чтоб вот настолько прямо это все было заморочено, я узнаю впервые. Держись подальше от ритуалов. И не беспокой тут все. Ладно. Священник, куратор храма. Я вообще надеялся, что ты что-то расскажешь мне про то, чем ты тут занимаешься. Ну, может, ты просто присматриваешь. Да, думаю, остальное все у нее по стандарту спрашивать смысла нет. Вот она. Я думал, ты мужчина. Недим Фарилот опять пропал. И на этот раз я не побегу его спасать. А что случилось? Да, этот негодяй уже не давал о себе знать в течение пары дней. Его дверь крепко закрыта. Я знаю, что он там прячется. После нескольких инцидентов у меня уже есть запасной ключ. Но знаешь что? Пусть он сам себя на этот раз спасает. А что, он в опасности? Опасность? Как мило с твоей стороны. Нет, этот дурень наверняка напился в усмерть снова. И стонет по поводу своих проблем. Может, я смогу помочь? Хочешь попытаться с ним поговорить? Хорошо. Кто-то, наверное, должен. Вот ключ от его двери. Если хочешь попытаться и достать из него какой-то здравый смысл. Спасибо. Дай мне знать, если он доставит тебе неприятности. Так, ну это, наверное, здесь, да? Может, стоит что-то подготовить, какие-нибудь заклинания там, я не знаю. Успокоить. Конечно, наверное, проще свитки, но мне... Я же какие-то заклинания изучил и даже... не проверил, что это такое. Скампа, кстати, могу призывать. Приятно. Это воодушевить. Поглощение здоровья, кстати. Мистицизм. Это можно. Успокоить существо. Успокоить человека. Нет у них? Такое бесполезное заклинание. 200 маны. Уязвимость к холоду на 50 всего. На 15 секунд. Ладно, пусть будет. Раз уж оно, скорее всего, выучено из книги. Так, ну одно, это вот мое расовое, а это, собственно, заклинание. Так, по поводу теперь... Вот очарование есть. Деморализация. Вот я на случай, знаете, вдруг он нападет на меня. Вот успокоение, вот. Так, ну... Вроде не нападает пока. Здравствуй, здравствуй.
А, моя голова. Как ты сюда попал? А, ты не Релам, моя, знаешь, у меня все не очень хорошо на этот раз. Можешь, ты слышишь это? Даже предки ворчат на меня за это. Это все равно, что быть нашкодившим ребенком каждый раз. Но хуже. Слишком много голосов. Дай мне минутку, пожалуйста. Страдает от этого. Как это называется? Хэнговер. Его преследуют. Ну, кстати, слышно, да, тут эти шепотки. Короче, с бодуна он у нас. Выглядит все это не очень здесь. А что? За просто немножко времени. У него, кстати, есть полный сет доспехов костяных, неплохо. Шлем, кстати, из аштралиной кости. Тяжелый. Так, ну, что тут еще можно сделать? Особо не вижу вариантов. Бренди. Возможно, его соседка что-то расскажет. Walk with virtue, Outlander. Итак, ты решил помочь ему. В чем теперь его проблема? Пьяный, снова. Нет, не удивлена. И на этот раз его предки преследуют его. Ну, слушай, это даже практически забавно. Послушай. У нас есть местечко за городом, который он любит. Маленькая святыня на острове в середине моста, наверное. Да, святилище любовников, так его называют. Возьми его туда, возможно, он настынет. Не знаю, зачем я это делаю. Ну, ладно. Что? Ты продолжаешь говорить мое имя, как будто знаешь меня или что-то типа этого. Ты говорил с Релам? У нее доброе сердце, вот что. И... она не приглядывает за мной в этот раз, да? Ну, это справедливо. О. Когда даже предки на меня злы. Она предложила прогуляться по мосту. Звучит как... Ну, ладно, надо заставить себя это сделать. Мне бы рубашку надеть или что-нибудь. Моя тут где-то рядом. Не мог бы ты ее взять? Принести мне? Серьезно? Это не будет считаться воровством? Я уверен, что она где-то здесь. Надо приодеться. Да нашел я ее, вот. О, спасибо. Хорошо, замечательно. Ну, если уж мы это делаем, давай. Релам думает, что она такая... Ну все, мы идем. Да? Отлично. Смотри, я его вывел из дома. Я надеюсь, вам двоим понравится небольшая прогулочка.
Типичная воршливая данмерка. Но у нее есть все причины быть таковой. Да, вот что значит жить рядом с духами предков. Если сделал что-то нехорошее, они тебе буквально не дают покоя. Я что-то вспомнил. Один квест близ Сейлина. Есть какое-то поселение небольшое на юг от него. Как раз про двух влюбленных, чей союз не нравился их родителям. Ну, точнее, родителям одного из персонажей. И там тоже была вот эта вся тема, связанная с духами. Может быть, это святилище как-то связано с ними. Ну, в общем, такое. Урны, кстати, стоят здесь. Тоже красиво. Ну вот, пришли. Что теперь? Давай, поближе подойди к святилищу-то. Да, вот мы и пришли. Релам права. Действительно хорошее место, чтобы прочистить голову. Ха. Хорошие воспоминания у меня с ним связаны. Возможно, мне следует здесь остаться, помедитировать. И прогнать предков с моего хвоста. Что-нибудь еще. Спасибо. А тут уже стандартные у него реплики. Даже не связанные с Некромом, кстати. Ладно, и что теперь? Поклялся остаться помедитировать какое-то время. Угу. Так, а что у него? Спасибо. С чего этот меч? Хитиновый, да, похоже? Там как будто какая-то рыба-убийца к нему прилипла, дохлая. Ладно, пусть побудет здесь. Я надеюсь, он не откинет копыта, пока меня не будет. А я пойду как раз-таки продаваться, наверное. Посмотрим, что тут по магазинчикам. Ну, тут, кстати, появились реплики с Релам. Спрашивает. Итак, Недим чувствует себя теперь лучше? Итак, ты довел его до святыни. Возможно, на этот раз он действительно воспримет вещи серьезнее. И да, ты помог мне, Холмс. Спасибо, полагаю. Тебе нравится Хак и Ло? Или, возможно, свиток вмешательства Альмсивия тебе больше пригодится? А, спасибо. Хак и Ло, говоришь? Ну, давай, Хак и Ло, наверное, лучше. Альмсиви, его можно дороже продать, но я не то чтобы нуждаюсь. А Хак и Ло, может, мне в алхимии пригодится даже. А, их тем более 3. Отлично. 3, кстати, даже выгоднее получается, чем свиток Альмсиви. А, действительно? Слушай, я не думала, что... что ты любитель какой-то соли земли. Ну, вот здесь такие у них выражения, которые я не могу смысл уже передать. Ну, в общем, подшучивает, видимо, любитель покурить или что-то в этом роде. Но... Нет, ты не права, но спорить я не буду. Так. Все?
А, я в каком-то из предыдущих эпизодах нашел трубку для Хаккло и пришел к выводу, что это таки табак, а не лавровый лист. Она, видимо, над этим что-то и шутила сейчас. Ну да, похоже, это все. Сколько у меня Хаккло? Много. Ну, довольно полезный, у него свойства хорошие. Паралич, восстановление запаса сил, дыхание под водой. Полезно какое-то количество такого ингредиента с собой таскать. Так. Ну, возможно, я еще навещу этого парня, посмотреть, как он там. Не случилось ли чего с ним. Пока он медитировал. А теперь, да, я хочу поискать какие-то лавки. Вообще осмотреться, что тут есть. Палата. Артефакт? А что за... Artifacts. О, Евангелие от Святого Вилота, которое я переводил. Том 2. Но... Не думаю, что много смысла начинать со второго. А, посетитель. Добро пожаловать, пилигрим, в часовню артефактов. Артефакты. Чем могу помочь? Что такое артефакты? А, это вы артефакты? Когда были возведены катакомбы Некрома, как изначальное место захоронения нашего народа, Сатосил научил нас магии его собственного изобретения, позволяющей направлять кверху распространение Некрома через священные писания и песни. Поднялись стены и сами себя что-то отстроили, что-то такое, он, похоже, говорит. Позволяя катакомбам предоставить убежище следующему поколению предков. Замечательно. Спасибо. Очень интересно. Освещенная стукалка по гонгу, смотрите, дробящее оружие, причем неплохое довольно. Я могу и без нее. Вот и первое Евангелие. Святилище Сатосила. А давай благословение, пожалуйста, мне. Лишним не будет. Чем-то напоминает мне святыню первых граждан, которой упоминалось в путеводителе. Сакелом Святого Лотиса. Что значит Сакелом? А, я тут был уже. Вроде бы. Я уже продавал тут что-то кому-то. Храмовый хостел. Ну, тут я тоже был, да? Тут же ночевал. Что восстановились деньги уже? А, ну да, ну да. Сначала выложить лунный сахар. Не, деньги не восстановились. Но я бы сам позавтракал. Ну или уже обед, наверное. Давай так. Спасибо.
Да, это был уже обед. Only the soul-sick scurry and bolt like you do. Scum. Только больные духом что-то делают так же, как ты. Walk with virtue, Outlander. Спасибо. Ну что можно ждать от ординаторов? Врата ожидания какие-то. А, вот же у нас тут всякие. You Фармацевт. seek information, Argonian? Уютно ты тут расположилась. Предлагаю лечение и зелье для уставших пилигримов. Чем я могу помочь? Что слышно? Ничего нового, никакого лунного сахара, окей. Просто его выкинуть. О, я забыл съесть свою баранину. Оказывается, 360 денег, неплохо. Ну, запасов всяких штук у меня хватит. Наверное, этих акулло продам. И... вот всякие такие, наверное, напитки какие-нибудь. Это зелье мне, пожалуй, не нужно. Это пригодится. Ну, сторгуемся. Отлично. Так, подожди, а может у нее еще что есть интересного? Порошок Тимсы укрепляет выносливость. Неплохо. Бальзам Лансу. Интересные уникальные штуки продаются. Как раз для пилигримов, да? Ну как-то не пилигримские цены у них такие. Чай. А вот это интересней. Унгуент цветового сирина какой-то. Сопротивление боли. Ну да, вот это уже больше похоже на пилигримское пойло. Чай из корня трамы. Ладно. А, сахар. Да пусть останется у нее. Если что. Ну, модельер храма тут находится, да? Различная костяная броня, древская, хитиновая. Да, любимый наш хитин. Care to trade? Да, пожалуй. Все мои товары официально санкционированы храмом. Взгляни. Вот можешь приобрести все, что у меня тут есть. Да он может брать что угодно, похоже. Может, орочье копье ему продать. Не, возможно, я найду лучшего покупателя орочьему копью. Как и древским по ножам. Это, наверное, продам. Лишние камни душ. Столько мне ни к чему.
Так, ну это еще все плюс-минус. А вот это вот. Гид по некромам. В принципе, я все понял. И так уже из него тоже продам. Так, отлично. Тут со свитками, значит, разобрался с книгами. Ну, топазы надо продать. Они тяжелые. О, какой хороший я торгаш, да? Так, здесь у нас что? Похоже на... А, да, тут я тоже был. Тоже гостиничка для пилигримов. Коллекция Арсенянской войны. Вот здесь тут тоже загляну. О, Кираса Хиста, ничего себе. Walk with virtue, Outlander. Происхождение брони Хист пролегают... нет. Лежащие на столе неизвестны. И не вполне ясно, действительно ли носили эту броню в течение Арсенянской войны, или... Броню просто взяли у других органиан. Ее пожертвовали коллекции после смерти Нироса Андабара, его дочери. Это, видимо, какие-то национальные чузейские костяные доспехи. Броня Индарил. Так, это принадлежал Фенделю Геретте, обычному меру низкого рода. Он жил такой обычной жизнью, как обычный обыватель и преступник даже в городе Альмалексии. Когда он последний раз столкнулся с реальностью преступлений и был привлечен к правосудию, Фендель Геретта, видимо, открыл для себя милость Альмсиви через сопровождающего его священника. Прошел что-то через сказание святого Рориса, замученного разъяренными аргонянами. Фендель Геретта поклялся посвятить свою жизнь служению святому трибуналу, как наемный меч. Восстанавливая свою честь, Фендель Геретта стал тренером, видимо, членом Великого дома Индарил и прослужил дому как скаут в Аргонии. В течение важной битвы за или близ Арл Шилпан скаут был первым, кто поднял тревогу, когда... Хейтен это чешуйчатый, наверное. Да. Когда чешуйчатый предводитель Итейдар атаковал лагерь среди ночи. Фендель Геретта был убит, сражаясь с чешуйчатыми, которые и, в общем, многие полегли от его клинка. Но он был отомщен тысячекратно гордыми воинами дома Индарил. Поэтому это честь. Нет, это... В общем, здесь лежит, чтобы почитать его жертву и вдохновлять других. Вот, короче, реликвия войны. Понятно. Тут
тут еще что-то. Гакого. Посох войны деревянный. Броня дресс. Этот набор брони принадлежал Геладису Ротану, который был убит на границах с Аргонией во время Арнисянской войны. Ротан был рожден в Силниме и был гордым подданным Великого дома Дресс, в общем. Ну, наемником. Не наемником, а бойцом. Вот. На пике военных действий он помог сдержать восстание аргонянских рабов на плантациях Дресс и был награжден за услуги перед нашей нацией. К концу войны Ротан помог ввести группу, видимо, воинов в битве против чуечатых противников. На пике своей славы, как бы то ни было, или когда победа уже была близка, гордый воин Дресс был сражен аргонянскими всякими ядами в отчаянной битве. И наши воины не покинули, не оставили его жертву понапрасну, как бы то ни было, и гордые солдаты Великого дома Индарил и Дресс победили противника и закрепили финальную величайшую победу в этой войне. Семья Ротан согласилась, что его прах должен быть доставлен в Некром, чтобы служить как мемориал тем смелым данмирским воинам, которые сражались и погибли за трибунал в течение Арнисянской войны. Аргонянские черепа. Замечательно. Знаете, я только сейчас осознал, что, в общем-то, возможно, это не лучшее место, куда мне следовало сунуть свой нос. Ну ладно, раз уж я пришел. А что ты скажешь по этому поводу? Ага, все эти вещи были пожертвованы ветеранами Арнисянской войны. Да, и в дань уважения мученичеству святого Рориса. А что там про святого Рориса-то? Его поймали аргониане перед Арнисянской войной. Он отказал отвергнуть веру трибунала и был замучен. Ну, такое вот. Ну и месть за него был началом Арнисянской войны. Вот его святилище. Книги какие-то еще. Конечно же. Браслеты рабов. Ладно, что тут про аргонянские черепа вы написали, что я и так не знаю. Это особые черепа. Ладно, эти два черепа принадлежат аргонянским чешуйчатым шаманам, которые вдохновили и повели аргонян в атаке на нашу родину. Первый был пойман в битве под Хан-Хлаадалом стойкими воинами Великого дома Ридаран. Но второй, его не могли убить до самых последних дней войны. И это сделали умелые охотники Великого дома Дресс. До последнего
эти варварские шаманы отказались признавать ну или покориться клинкам данмеров, и поэтому их принесли сюда как символ и знак бескомпромиссной победы, добытой данмерами Моровида в Вараносианской войне. Ладно. Пойду-ка я отсюда. Реликварий святого Неревара. Вот все замечательно. Я, наверное, посещу это тоже все обязательно, только в следующем эпизоде. Все-таки не могу я тут не задержаться подольше. Место знаковое. Вот. Но хронометраж уже говорит о том, что пора закругляться. Вот, возможно, сюда еще загляну еще раз. Я ж тут был уже. Ну, как бы то ни было, друзья, спасибо за просмотры, лайки, подписки. С вами был Сэр Холмс, Моровинд, Temporary Rebuild, Некром. В следующем эпизоде еще поизучаем и, наверное, двинусь я таки туда. Может, еще навещу нашего пьяницу. Вот, все. Еще раз спасибо и пока-пока.